Доброго времени суток, друзья, подписчики, просто неравнодушные люди к ножам. Сейчас у меня на столе лежит реплика американской фирмы Microtech, произведенная в Китае конторы Wildboard. Это реплика ножа Wild Shark компании, собственно, Microtech. Чем интересен нож? На Ганзе очень много было описаний, споров туда-сюда. Нож неоднозначный, оригинал очень дорогой. Там от 400 долларов он там стартует, цена на него с разными-разными сталями, начиная там от D2 и заканчивая 35-ками и какими-то там редкими вариантами кастомов. Дизайн здесь тоже, насколько я понимаю, от Марфеона немного. Чем интересна реплика? В первую очередь это ценой. Цена там варьируется в районе 80 долларов. Бывает дешевле, бывает немножко дороже, все зависит от того, кто как отправляет. В руке нож лежит очень удобно, ничего нигде не наминает. Под ТТХ коротко расскажу вам, так линейку брошу, дабы могли понять его габариты. Так вот сделаем, например. значит, клинок у нас практически 10 сантиметров, но порежущей кромки чуть, -чуть меньше. То есть, если приложить, можете видеть, как это все происходит. Да? То есть, вот, где-то 9,5 сантиметров у нас. Режущая кромка получится за счет такого пузика. Вот. Но клинок сам порядка 10. Общая длина его 22 сантиметра, или 220 миллиметров. А толщина толщина клинка по обуху у нас порядка 3,6 миллиметра. Сведен он довольно не толсто. То есть спуски у нас вогнутые, с чем рез очень хороший. То есть режет хорошо, без всяких там разрывов, ничего такого нет, тоже бреет с отскоком, заточка из коробки великолепная, кстати, с, э, в комплекте с ним идет еще кожаный чехол э, наподобие тех, которые производит Крис риф Значит, открывание у нас происходит либо за флипер, так, и либо за при помощи ай, вот такого вот, господи, либо при помощи такого титанового шпинька. Тут у нас имеется субфрейм субфрейм, который крепится к рукояти из G10, а с другой стороны он фиксируется клипсой. Довольно оригинальное решение, которое, скажем так, упрощает конструкцию. Также присутствует сухарь, но ну, стандартные уже для Microtech такого плана осевые и остальные винты. Можете оценить качество обработки деталей на высочайшем уровне. То есть кабаны, как обычно, радуют своей дотошностью. тоже все места, где G10 касается титановая часть клинка, в смысле шпинька, усиленный металлом. Можете видеть это здесь и вот здесь. То есть выработки не будет как таковой. Люфтов тоже нет. Нож у нас на подшипниках. Фрейм, вернее, суфрейм заходит на самое начало. Ой, ловись, на самое начало это и клиночка. Клипса удобная, очень хорошо держится на кармане. Фурнитура титановая. А бэкспейсер у нас анодирован. В синий, такой голубоватый цвет. G10 очень хорошо обработана. Она бывает разных цветов. В данном случае это черный цвет. 3D-обработка на высочайшем уровне. Никаких нигде заусенцев, царапинок, ничего нигде нет. Все очень четко сделано. Присутствует место под темлячок. Также очень красиво обработан клинок. Если вы можете видеть, вот эта вставочка у нас, она из металла. И судя по всему, обработчика там какой-то какой хитрый стоун Wash. Вот. Если оригинал нож довольно спорный, то за 80-90 долларов, вернее, там 70-90 долларов, то вот такую реплику себе заполучить чисто на hard use какой-нибудь, или просто посмотреть, а нужен ли мне оригинал, это вполне реально. И потом безболезненно его там продать, скинуть или оставить себе на кармане. Этот нож у меня сразу забрал мой товарищ, только его увидел. Пустил в слюни и забрал. Вот. Придется заказать еще. Коробка и чехол уже у него. Кленочек здесь у нас по центру. Может какое-то отклонение есть на это уже скажем так не считаю каким-то косяком тем более на реплике а сталь по заявочке производителя из Китая кабаны ну, уже вроде как подтвердили свое имя а здесь D2 твердость 5960, стекло уверенно царапает плиппером обухом то есть никаких проблем а вес порядка 160 грамм то есть очень интересный нож мне понравился а в руке лежит Хорошо. Причем в, левше, в руке лежит еще в левой руке он лежит еще лучше, чем в правой. Не знаю, это скорее всего, из-за клипса, из-за ее формы. То есть пальцы как раз не четко так ложатся и очень хорошо держат. А открывается, как я уже сказал, за флипер, Флипует. В принципе, без довода кистью. Ну, или там смельчайший с какой-то. Вот. При, при должной старовке, если пальцы перенести вот сюда то можно открыть и так. Если будете поджимать э, с, субфрейм пальцами с попыткой открыть, то придется открывать не выстреливанием, а просто вот так, за вот такой большущий-большущий шпинек. он же упорный штифт или упорный. Так, прошу прощения, видео неожиданно прерывалось, но в принципе я успел рассказать все, что хотел в этой реплике. Еще раз повторюсь, кабаны, китовая акула, реплика, D2, G10, фурнитура из титана. Клипса титановая, Бэкспейсер Титановый. Бывает версия с карбоном, но не застал уже. И также с оранжевой рукояткой. Довольно интересный нож. Мне понравился. Оригинал не хочу. Реплика вполне себе интересна, особенно для любителей флиперов и необычных ножей от Microtech. Ну или реплик. Открывается зачетно, в руке лежит хорошо. При пистолетом хватит еще лучше. Нигде ничего не наминает. Очень комфортная насечка на обухе. Грани на клинке обработаны замечательно. Спуски вогнутые, бреет, режет. Все отлично. Вот такой вот нож получился. Спасибо, друзья, за внимание. Спасибо, что остаетесь со мной. Надеюсь, вам интересно. Всех благ. До свидания.